Приехала на лечение карточка. Вот как помирают вентиляторы. Это Polit Dual. Слышен треск, да, сейчас? Они оба еле крутятся. Этот очень тяжело крутится. Причем он горячий, прям реально нагревается, потому что, ну, этот тоже. Да, тоже. В общем, их сейчас буду разбирать. Вот, слышно. В общем, и реально очень плохо этим вентилятором. Это Polit Dual. Не знаю, будет видно здесь. А, видно, ну будет перевернуто, ну запаузите, там понятно будет. Polit Dual 1060 3-гиговый. Разберу уже, это сниму видео разбора, как их разбирать, как их чистить и так далее.